Ты попугай. Ты... Это любовь. Можно неприличную шутку? Тогда не буду. Почему давай? Клювики у вас Иди одинаковые. в жопу. Неприличная шутка. Тихо, не Что, бойся, меня не цапнул? бойся. Так, Он меня цапнул за так палец. не трогай его. Я его не трогала, я так аккуратненько. Он сейчас с браслетом будет играться. Давай ему булочку дадим.